подклад притачался, проутюжить на ребро. На ребро, значит, так, как лежало изделие под машиной. А потом весь шов в сторону подклада. Я делаю образец. Это не изделие, это образец. Так, для того, чтобы показать, как сделать суппатную застежку и как она функционировать будет. Значит, сейчас нужно найти центр переда. Ну, его можно заранее отметить, можно ниточкой поставить, можно рассечку сделать. Я здесь рассечку делать не стала, потому что, ну, слишком жиденькая шерсть. Так, 2,5 сантиметра у меня был полузанос. Значит, это центр переда. Сейчас нужно перестрочить уголок. Как я это делаю? Значит, весь шов борта завернуть в сторону подборта. Вот так. Весь его перекатить в сторону подборта. Я уголки вот так не выстрачиваю. Острые вот так показывают. Вот так, острый уголок. Строчат вот так. Поворачиваются на иголки, уходят сюда. Потом так срезают. Вот так. Так не делаю никогда. Прямой угол, тупой угол, острый угол. Делаю вот так. Ну, смотрю, кто-то уже перенял мое это новшество, которому 40 лет. Ну, дай бог. Тот, кто выметывал, уже не выметывает, смотрю. Тот, кто наметывал замки и так далее, уже не наметывает. Ну, тоже хорошо. Значит, сейчас строчка пройдет от края с закрепкой до центра переда. Закрепка. Строчка прошла. Закрепкой началась, закрепкой закончилась. Рассечь до начала строчки. Вот так. Надсечь. Надсечь. Так, уголок. Вот он, квадратик. Высекать квадратиком. Вот так. Квадратиком. Строго квадратиком. А не вот так. Полукругом. Не полукругом. Полукруг ничего не дает. Вот так. Ну, а теперь пальчик подставлять в уголочек. Весь шов наклонять в сторону, на бок. И выдавливаю. Выдавливаю. А теперь шилом. Не иголочкой, не булавочкой, а шилом. Булавочкой, иголочкой можно нити вытянуть. Она погнется. Здесь такая толщина. В любом уголочке толщина получается. Вот он. Видите, как сделался. А это начало. Вот сюда, за этот шовчик, за шовчик горловины будет притачиваться воротник. Отутюжить. Так, насчет подклада. Очень часто задают такой вопрос. Каким должен быть подклад? Меньше изделия? Ну, как-то больше вот и не было таких вопросов, уж не буду говорить. А вот почему-то люди думают, раз подклад внутри, значит, он должен быть меньше. Нет, подклад на любом изделии делается вровень с изделием. Пальто, платье, юбка, брюки, хоть что. Делается вровень. Так, ну вот. Вот так обработался уголок. Теперь что нужно сделать? А теперь нужно будет пробить петлю. Та, которая будет и на лице видна. Сейчас пробью эту петлю. Хочу все-таки вам напомнить, что существует бумажное лекало, по которому мы намечали вот эти петли. Так, все. Вот. И вот она, петля. Ну, чтобы, как говорится, долго не мучиться. Вот она.
Точно так же наметить. Вот она. Все, здесь уже так. Швы. Хотела сказать, здесь уже швов нет. Вот они швы. Как же их нет? Здесь они. Вот так вот. Ну вот. Вот так. Все. Намечаю. Ну, конечно, намечу мыльцем по лицу. Уж у меня рука не поднимется сейчас намечать карандашом. Хотя это, еще раз повторяю, это образец. Все, сейчас пробью вот здесь петлю. Петля пробита. Сюда пришить красивую пуговицу. А для потайной застежки пришиваются пуговицы плоские. Ну и понятно, чтобы не было толщины здесь. Можно петли сделать меньше, чем вот эта петля? Конечно, можно. По диаметру. Внутрь пришить пуговицы можно меньше. Еще вот этот шов и вот этот шов лучше тогда, когда эти швы не накладываются друг на друга. Значит, вот это расстояние можно взять меньше? Можно. Но чтобы, опять-таки, чтобы не было толщины вот в этом месте, вот не надо вот так накладывать вот эти швы. Все-таки лучше тогда, когда они не накладываются друг на друга. Ну вот там, внутри подклад. Центр совмещается с центром. Линия борта должна быть намечена. Складываете по центру, прикладываете борт к намеченной линии. И как пришивать пуговицы, как намечать местоположение пуговиц, покажу уже в следующем видео. Вот эта застежка выполнена на пальто. Тогда, когда я уже сделала застежку, пальто шьется, уже тут недалеко до окончания осталось, и только тогда подумала, что надо дать суппатную застежку. Значит, посмотрите, эти две застежки выполнены по одной и той же технологии. Вот врезка, вот здесь вот, и вот врезка. Так, ну не видно, на такой ткани даже не видно. Вот они, окончания кармашков. Значит, в чем отличие? Здесь подклад начинается прямо вровень со входом в кармашек. Прямо вровень. А здесь подклад начинается чуть-чуть подальше в кармашек. Вот и все отличие. То есть, вот как притачаете подклад к вот этой планочке врезной, вот так он и будет. Ну, вот, пожалуйста. Та же самая застежка выполнена. И тогда, когда борт отворачивается, даже не видно вот на такой ткани, где эта врезка. На этой-то не очень видно, вот, по краям. Вот, а на этой вообще не видно.